Привет всем! Хочу сделать небольшой видеообзор, малюсенький такой, по нашему камину. Камин у нас сделан из оникса, вроде как будто бы планировался из оникса, но это абсолютно не видно, что он сделан из оникса, похож на мрамор. Белые вставочки — это мрамор у нас. А сам камин из оникса вообще-то планировался, что он будет вот таким вот фактурным, вот таким красивым полностью, весь портал. Но почему-то наши рабочие, которые его делали, мастера, они решили поставить это все на боковую часть двух сторон камина и немножко на ступеньки внизу. Поэтому он получился такой вот, какой-то такой однотонный. Но что меня радует в нем, это то, что он у нас подсветкой. Потому что была очень сильно расстроена, когда увидела вот этот портал, что это даже абсолютно не видно, что это оникс. Смотрите, вот если вам видно так. И какая тут текстура. Красота. Но они сказали, что он начал крошиться, сыпаться, в общем, ломаться, и не смогли они вот эту вот часть поставить наперед, на фасад, на портал. Вот эти штучки они вырезали как-то там, в общем, специальной машиной. Их 4 штуки. Ну, тоже стоит нормально. Там как-то по сантиметру кубическому цена была. Хочу показать вам подсветку, которая мне очень нравится. Сейчас я ее включу. Вот, она зимой, когда мало солнца и длинные вечера, вообще можно оставлять только эту одну подсветку и не пользоваться основным светом. У нас он тоже красивый, но об этом, может быть, когда-нибудь потом расскажу. Вот, и подсветочка, она так создает уют. И еще если огонь там в топке горит, ну, очень, конечно, красиво. Так, что у нас здесь? Сейчас мы цветы эти уберем. У нас закрывается вот топка. Очень даже, знаете, удобно, потому что это и шумоизоляция. У соседки собака, даже слышно, как она лает иногда. Вот если закрыта топка, то, естественно, ничего не слышно. Вот. И потом еще, если топка открыта, то, вы знаете, когда это сильный мороз, ну, очень дует оттуда, поддувает хорошо. Ну и когда у нас там дрова горят, тоже если пошли какие-то дела свои делать, топку закрыли, вот это вот стеклянную, и не переживайте, что полено может вывалиться и может вообще задымиться тут все. Один раз у нас такой случай был неприятный. Она открывается как вот так вот влево можно ее открыть. Там уже давно не чистили, но чистится это, конечно, очень все легко и просто. Ой, все никак не могу купить набор такой, чтобы кочерга, метелочка там, в общем, совочек, чтобы можно было убирать. Убирается это очень все легко и просто. Вот здесь вот есть такое ведерышко, можно его достать, туда высыпать, и, в общем, это все легко и просто чистится. Стекло тоже продается средство специальное, оно убирается буквально за 1 минуту. Оно поднимается, вот наша топочка еще вот так поднимается, смотрите, оно очень удобно. Главное, что оно, когда дымят дрова, можно ее закрыть и не переживать, что у вас в комнате будет очень много дыма, гари. Так, что здесь, какой минус? Я бы сейчас уже, может быть, эти ступенечки сделала немножко шире. Вот, потому что иногда хочется присесть и забрасывать дрова неудобно. И несколько раз я вот об это шандарахивалась, можно так сказать. Ну, в общем, ударилась раз так хорошо. В общем, вот эта вот штучка, она либо ни к чему, либо надо было как-то что-то по-другому. Вот. А так, в принципе, ничего. Можно жить. Красота неимоверная.
Может, я когда-нибудь сниму, когда-нибудь, может, сниму в морозные вечера, зажгу камин, посмотрим, как он горит, как дрова в нем горят. В общем, красота красивейшая. Украшение любой комнаты, любого помещения. В общем, я его просто обожаю. Единственный минус — это то, что нам немножко напортачили вот с этим внешним видом, с этим порталом. Но ничего. Иногда и боковинкой можно порадоваться. С той стороны то же самое. Все красиво, но сбоку. Ну и что, подсветочка, я думаю, что это все компенсировало. Ну все. Ставьте лайки. Если вам было интересно, покажу еще что-нибудь. Очень интересненькое есть у меня. Так что пока-пока.